Понад 20 питань, які стосувалися життєдіяльності Краснограда, його історичного минулого і сьогодення було розглянуто на черговій сесії міської ради. Деякі з питань пленарного засідання, котрі мали особливе значення для територіальної громади, прокоментував Красноградський міський голова Володимир Максим. Важими Красноградською на останньому пленарному засіданні. В сессии Красноградского городского совета был рассмотрен ряд вопросов, которые имеют непосредственное отношение к жизни деятельности города и будут оказывать в дальнейшем влияние на, в том числе и на развитие территориальной громады. Один из первых вопросов был рассмотрен бюджетный вопрос. Это было принятие субвенции в районе 850 тысяч гривен на строительство светофорного узла на перекрестке Полтавской и Харьковской. Это деньги, которые пришли с областного бюджета и через субвенцию районного бюджета городской совет принял для дальнейшего участия в реконструкции, а можно сказать, и в капитальном строительстве этого узла. Потому что существующий, мы видим все существующий уровень э, Организации движения, именно светофорное движение на территории города, неудовлетворительны. Мы давно этот вопрос поднимали, но, к сожалению, финансовое состояние именно и выделит такие суммы. А я обращаю внимание, что светофорный узел – это не только замена лампочек, это будет полномасштабный проект с строительством ограждения, строительства бордюров, строительство современных переходов, проколов установка светодиодных э, светофоров. И еще раз обращаю, мы, мы не смогли из городского бюджета э, финансировать это. Это есть областная программа, она впервые в этом году, и только один из четырех в районе, в том числе Красноградский, попал в эту программу. Поэтому уже ведутся, мы получили технические условия от «Обл. Автодора», технические условия от «Обл. ГАИ, и сейчас уже решен вопрос о получении технических условий «Обл. Энерго» и заключать уже договор на создание проекта. Я надеюсь, что уже в следующем году будет реализован проект, где современный светофорный узел будет реализован на территории Краснограда. Также на сессии городского совета рассматривался вопрос о именно обращения громадской организации партии Батькивщина по поводу переноса памятника Ленина на центральной площади города Краснограда. Нам, прежде всего, городскому совету было важно услышать мнение громады, именно мнение наших граждан и жителей города по этому вопросу. Мы практически работали в открытом режиме телефона. Любой желающий мог обратиться по телефону горячей линии непосредственно от себя лично, либо от организации, которую он представлял. И по результатам обговорений было принято решение о недоцельности переносу памятника. А я бы своими словами сказ сказал, что мнение жителей таким образом, и мы его услышали, и думаю, большинство ним, что, наверное, сейчас не время переносить или сносить памятники, мы должны быть готовы, когда мы сносим, взамен предложить свою программу, что вместо этого памятника будет на этом месте, это будет фонтан или что там такого, но суть в том, что мы услышали мнение людей и принято решение о недостойности переноса этого памятника. Также одно из решений, которое считаю, что мы, может быть, устранили историческую несправедливость, одна из самых значимых фигур для города Краснограда, это главный маршал артиллерии Владимир Федорович Тулубко, которому в день сессии было столетие с его дня рождения это герой нашего города, это человек, который внес огромную лепту в развитие нашего города. И на этой сессии было принято решение единогласно о присвоении звания почетного гражданина города Краснорада Владимиру Федоровичу Тулубко. И я думаю, что вот в ближайшее время будет его родственникам вручен диплом почетного гражданина города Краснограда, а те его деяния, это начиная сегодня, мы уже слышали о строительстве вышки, телевышки, которые сейчас действуют на территории, так называемой, как мы называем, в районе Хамутовки, развитие города, это был большой вклад в развитие города, страны, и поэтому я считаю, что мы даже устранили, устранили историческую несправедливость. Пользуясь случаем, конечно же, я еще хочу сказать, что городской совет, для того, чтобы уже ни у кого не было возможности либо спекулировать на теме индивидуального отопления, либо пользоваться не чистоплотными путями решения вопроса индивидуального подключения. Принято решение по инициативе, прежде всего, аппарата городского совета, а депутаты поддержали, что все, кто в свое время получал разрешение на индивидуальное отопление, а эти разрешения могли быть легитимно получены только до 2007 года, но ну, не реализовал до нашего времени в связи с изменением в законодательстве, о которой законодательство сейчас запретило отрезаться от центрального отопления, мы эти все решения признали недействительными.